Представьтесь, пожалуйста. Я Ирина Гамбарян, капитан команды Экохана, Брата Донецка. Скажите, пожалуйста, Ирина, это последняя акция Экофана. В чем как бы, что в этом главного такого знаменателя на завершающей акции? Завершающая акция Экохана заключалась в том, что мы подарили городу клубы Экофан и высадили 10 платанов на платановой аллее взамен тех, которые вымерзли во время зимы. Сколько стоило одно дерево? Одно дерево стоило 800 гривен, но это не считая работы по его посадке, но садим мы сами. Садитесь сами, к привозка дерева, откуда их закупали? Это их закупали, это вы спросите у Зеленстроя, честно говоря, не знаю. Но мы оплачивали Зеленстрою и всех вспомогательно работали. Вот Кумба обошлась 14 тысяч гривен без, скажем так, без уходной части. то есть будет заключаться договор с Зеленстроем, чтобы они эту Кумбу поддерживали в порядке до уз кто разрабатывал рисунок? Дизайн клумбы был разработан в Киеве. Во всех городах планировались клумбы одинакового дизайна. Но дело в том, что клумбы выбраны для именно вот этого эмблема это Экофана. Они во всех городах расположены в разных местах. В зависимости от затененности или отсеченности места, они, все кстати, предупреждали определенные изменения. И получилось, что во всех городах клумбы разные получились. Хотя дизайн был для всех. Цветы где закупали? Тоже зеленостройство. Тоже зеленостройство. Да, это, это мы мы с ними договорились, обсудили проект, выбрали место, очень долго выбирали, выбрали именно амфитеатр на бульваре Пушкина, потому что это центр, центр города, это место любимо горожанами. Я надеюсь, оно будет любимо также и гостями нашего города, которые не только на Явоприедд, но и в любой другой день. Вот, и, но это место самое, скажем так, удачное с моей точки зрения. И городские власти пошли нам навстречу поддержали нашу инициативу.